Я могу хрустнуть себе сюда, у меня хрустнет здесь. И сразу хрустну сюда, тоже хрустнет здесь. Потому что верхние, допустим, они ушли туда, я их проверну, они у меня выйдут. А нижние, например, они ушли туда, и мне надо, когда я их проверну, вытянуть. Поняли? Они относительно друг друга будут крутиться. Но грузит у меня только с правой стороны, не с левой. Тут нету дисфункции. Угу. Эти там сжались, там, не знаю, подержал телефон, там за рулем проехался. Эти сжались. Угу. И эти мне надо раскрыть там. И сюда, и туда. Просто верхние пойдут при боковом наклоне влево, нижние при боковом наклоне вправо. Шея у нас каждый день страдает. Поверьте, вы спите многие неправильно. В силу разных причин. Грудь большая, спина э, большая. Если небольшая, то даже какая-то подушка неправильная, поза неправильная, мышцы у вас у всех забитые, вы спите, как подстраивается ваше тело. Шея страдает первая после грудного отдела. Поясница нет. Поясница только потому, что вы ее вот это все вот так стоите, с пузом кто-то ходит, делаете, перегружаете. А вот эта часть, потому что мышцы слабые, от а грудины начинают вот это сказал, Вот тут закоксовывается, тут разбалтывается. И каждый день будет вторичный болт. Просто одних он долбет, других не долбет, они дохаживают до того состояния, когда начинают долбать.